О, женщина Востока, как часто мы были к тебе несправедливы. Ты давно открыла лицо, но сними паранджу с сердца, говорим мы тебе. Подойди сюда, разговаривай со мной на равных. Я твой друг, а не господин твой, и ты не раба. Сними покрывало с души. Вот твое лицо, вот твои глаза, вот твоя улыбка, все это прекрасно. Но разве не видишь ты, что мужчины сели за стол? Мужчины голодны. Пойди и приготовь еду. Пойди сюда, говорим мы, насытившись. Да ты не бойся, шагай без страха и садись рядом. Поговорим с тобой, как два человека. О, мы мечтатели. Мы хотели бы видеть тебя нежной и таинственной, окутанной прозрачными шелками. И одновременно нам хочется, чтобы ты была товарищем в наших играх. И поэтому сними маску без страха. Ты так невинна. Какое сонное выражение. Какой покой. Неужели все это лишь защитная маска, созданная вековым рабством? Ты поняла мои слова, Халима? Да, учитель. Красивые слова.